Николай Некрасов. «Я не люблю иронии твоей», читает Павел Беседин. «Я не люблю иронии твоей, оставь ее отжившим и нежившим, а нам с тобой, так горячо любившим, еще остаток чувства сохранившим, нам рано предаваться ей». Пока еще застенчиво и нежно свидание продлить желаешь ты, пока еще кипят во мне мятежно ревнивые тревоги и мечты, не торопи развязки неизбежной, и без того она недалека, кипим сильней, последней жаждой полны, но в сердце тайный холод и тоска. Так осенью бурливее река, но холодней бушующие волны. 1850 год.